Какая страшная туча надвигается на Мурманск. Похоже, она идет со стороны Скандинавии. Прям черное такое небо. Черное, черное. Похоже, сейчас грянет сильный дождь. Ну, так вот, как-то так. Да, такая чернота. Кошмарище. Гром гремит. И пошел такой небольшой дождь. Ну, гром гремит. Так вот туча скандинавская дождь нам принесла. Нифига себе раската такого грома. Уже 1,5 часа громыхает. И молнии сверкают. Ой, быстро отключаю, боюсь. И пошел вот такой ливень. Какой ливень пошел.